еще поговорим о том какова как вы на ваш взгляд ваша роль воспитания детей не знаю там как можно воспитывать ребенка вот там правильно там возможно дать ему там какой-то правильный вектор задать там правильное направление для того чтобы его жизнь ну для того чтобы облегчить ему жизнь то есть кроме как не мешать вот это вот все что я могу то есть там считаю там что я должен дать ему там все самые базовые вещи кровь пищу на стол, одеть, обуть, помочь ему, насколько это возможно, не чувствовать себя, опять-таки, в финансовом смысле, там, изгоем там, в той социальной группе, в которой он находится, ну а дальше уже как-то следить за его желаниями, если он проявляет какой-то интерес к чему-то, как минимум не мешать. Ну, смотрите, действительно большинство мужчин считают, что вот их роль в большинстве – это финансовое обеспечение семьи. Но есть же очень важные аспекты, допустим, формирования моральных ценностей, каких-то установок жизненных. А вам не кажется, что моральные ценности у ребенка формируются не искусственным образом вот когда там отец допустим рассказывает ему там или мать рассказывает что такое хорошо что такое плохо почему нет в этом случае ну мне кажется то есть нет ничего лучше чем демонстрировать это собственным примером отцовская роль какова она направляющая это социализация это способ э, дать ребенку э, понять как устроен окружающий мир да, через рассказывание. Мы иногда должны говорить ребенку. Ты знаешь, вот здесь я бы поступил так. Мой отец не особо классный спикер, понимаете? То у -у -у. есть там, ну, я мог прийти к папе и сказать, пап, слушай, вот такая у меня ситуация сложная. Вот папа мне всегда мог сказать, ну, Андрюш, как за, ну, слушай, да наладится все. Понимаете, а тут как Но бы, бы не потому важно. что секунду, это не, не потому что он не хотел мне помочь, а потому что, ну не как убил. бы, да, не мог, поэтому есть отец и мать, да, когда в одном месте не работает, сработает в другом. На мой взгляд, вот эта просветительская работа, которая, допустим, важна и для отцов, потому что в основном кто читает там книги по психологии? Мамы, да, они интересуются, они там ходят к психологам. Не соглашусь. Ну, тем не менее, вы читали, вы что-то да, читали? Конечно, да, не, вот по я, детской, я, по детской. я много читал. По детской психологии конкретно не читал. Вот если у меня угу. возникают вопросы, я пытаюсь найти на них ответы. Если я не нахожу ответов на эти вопросы, я ищу людей, которые могут там, меня проконсультировать. И ответить мне на эти вопросы. Угу. Вот ну, так. это здорово, потому что, к сожалению, статистика говорит о том, что мужчины достаточно редко интересуются детской психологией, они считают, что это удел в принципе супруги, и э, зачастую проигрывают от этого. Как только человек попадает в социум, а школа это социум, вот, и у него начинает происходить э, социальная адаптация, он, конечно же, э, не хочет отличаться от большой группы людей, которые его окружают. Вот у меня, наверное, нет этой проблемы. Я не боюсь отличаться от большой а у группы ваших людей, детей? которые что? А у детей ваш... пока не знаю, но думаю, что в этом возрасте все хотят быть похожими на большую группу людей, которые их окружают. Никто не хочет быть белыми воронами. В все стесняются, боятся. Это называется боятся. конформизм. Приспособление к определенной группе. Но тогда, получается, это очень будет влиять на то, что потом девочка постесняется сказать, что я хочу быть программистом, но ну, все же в социуме. Как бы у меня там девчонки среди девчонок никто не идет на программиста? Да, я нет, говорю о том, что вы не тоже думаю. имеете право влиять на это. Вы как отец а, можете на это влиять? А, а, естественно, могу, как родитель, я могу до тех пор, пока у меня есть авторитет определенный. Может быть, у вас есть прекрасный ответ на замечательный вопрос? А где-то тонкая грань, а, а, где ты направил, поучаствовал, правильно поучаствовал, или а, используя свой авторитет, приказал по сути? Вот Где вот это вот, вот эта тонкая грань? Вы имеете право просто высказывать свое мнение. Вы высказываете его, вы ребенок э, формирует свое на основе. Опять-таки, вы высказываете, высказывает учительница в школе, высказывает, э, допустим, мама. И вот, кстати, очень. Э, если ребенок открывает учебник, да, школьный mm -hmm. учебник. И в школьном учебнике ему показана картинка. Э, женщина э, варит суп, э, mm -hmm. мужчина там э, с дочкой, а мужчина там забивают табуретку мастерит угу. сыном. Угу. Это уже как бы есть определенное направление. Конечно.